пришли сегодня в порт, мы пришли сегодня в порт, мы пришли сегодня в порт. Мы стоим, разинув рот, мы стоим, разинув рот, мы стоим, разинув рот. Та вода, что у причалов, та вода, что у причалов, и которая вдали, и в которую сначала, и в которую сначала с моря входят корабли. Эта территория зовется акватория, зовется акватория, ребята. Мы пришли сегодня в порт, мы пришли сегодня в порт, мы пришли сегодня в порт. Мы стоим, разинув рот, мы стоим, разинув рот, мы стоим, разинув рот. Тут у каждого причала для людей и кораблей. Всех морских путей начало, всех морских путей начало и конец морских путей. Все с землей прощаются и снова возвращаются, и снова возвращаются обратно. Поаплодируйте, правда, громко. День и ночь грохочет порт, день и ночь грохочет порт, день и ночь грохочет порт. Мы стоим, разинув рот, мы стоим, разинув рот, мы стоим, разинув рот. Кто в порту ни разу не был, кто в порту ни разу не был, не видал судов морских. Высотой почти до неба, высотой почти до неба и канатов смоляных. Для того история про порт и акваторию будет, безусловно, интересна. Для того история про порт и акваторию будет, безусловно, интересна. Добрый день, уважаемые пассажиры. Экипаж теплохода «Энергетика» приветствует вас на своем борту. Желаю приятного проведения времени вместе с нами. Прослушайте, пожалуйста, информацию по нашему судну. Наш теплоход двухпалубный, есть главная палуба и верхняя прогулочная. Туалеты расположены на главной палубе в кормовой части справа борта. Убедительная просьба, мусоропроводные контейнера расположены в салонах нашего теплохода. Уважаемые родители, не оставляйте детей без присмотра. Курить на теплоходе запрещено. Для вашей безопасности наше судно полностью укомплектовано всем необходимым спасательным и противопожарным имуществом. Спасательные жилеты находятся под сиденьем колесов в пассажирском салоне и в специальных ящиках на центре палубы. Места их нахождения снабжены соответствующим документом. Желающие войти на носовую часть судна можно это сделать через внешний пассажирский салон. И все желающие сделать интересные снимки своим фотоаппаратом запутного управления нашего теплохода могут подняться в капитанскую рубку. Вот капитанскую рубку расположена в южной прогулочной палубе. Это условно бесплатно и стоит 100 рублей. Спасибо за внимание. Сейчас должны зарядить на теплоход, потому что, видите, большая практика объединения, проводить сейчас должны зарядиться. Позитивом сказал, что вы готовы. Все. Вы готовы, друзья? Ну, вот пока не все готовы. Давайте погрузимся. Все готовы? Правда, это не шутка. Какая песня? У моря, у синего моря, со мною ты рядом со мною, и солнце светит, и для нас с тобой целый день поет прибой.
чайки дорогой прямою, и сладким кажется на берегу поцелуй соленых губ, а звезды взойдут и уснет прибой, дельфины плывут мимо нас с тобой, дельфины, дельфины другим морям, и скажите, что счастлива я. И со мною ты рядом со мною, и любовь бесконечна, как море, и солнце светит, и для нас с тобой целый день поет прибой, и солнце светит, и для нас с тобой Хорошо, есть такая. целый день Опа! Адио. Обработать где? Нет, два это не, как уже. Нет, именно прямое. Чувак назад. Ну-ка, повернитесь на фоне лампы.